Не забувають комунальники про поточні роботи, що не стосуються карантинних заходів. Три дні працюють в одному з будинків по вулиці Незалежної України. Жителі скаржилися на протікання покрівлі. Тепер цю проблему усувають. Замінити планують близько 18 метрів зливових труб. Из-за их отсутствия вода попадала в машинное помещение и дальше попадала уже в квартиры к жителям. Мы вырубываем часть кровли, вынимаем старые испорченные трубы ливневой канализации, меняем ее на новые, на пластиковые, и далее опять так же самое заделываем примыкание по кровле для того, чтобы исключить попадание воды на нижние этажи.